Всем привет, дорогие друзья! Ну вот и дошла очередь сделать хороший сварочный стол. Пора поменять уже это позорище. И в этом видеоролике я сделаю стол, который будет регулироваться по высоте. И также поставлю его на колесике, чтобы можно было легко передвинуть в любой угол мастерской. Так что усаживайтесь поудобнее и наслаждайтесь процессом. Поехали! Ну вот, друзья, вот такой вот у меня столик получается. Столешницу я сделаю попозже, а сейчас я займусь изготовлением подъемного механизма. В общем, видел всякие, используют и домкраты гидравлические, и всякие винты
ну, мне самому понравилась идея вот с таким вот домкратом. Это, конечно, домкрат мне не пойдет, он маленечко не устраивает меня по высоте подъема. Вот, буду делать такие же два домкрата, только более длиннее, чтобы поднимали на нужную для меня высоту. И расположу один тут, а второй вот здесь. Единственное, что меня здесь пугает, это при подъеме может стол перекашивать. И трубы, которые входят в нижнюю часть стола, в общем, они там могут подклинивать. И, в общем, нужно тут, чтобы подъем был синхронный. И как этого добиться, я придумал такую штуку. Делать винт не на каждый домкрат, вот этот вот, который посередине располагается, а сделать 1 на 2 домкрата и расположить его посередине. То есть вот эти вот шкварня соединить вместе до 2 домкрата по этим шкварням и посередине пропустить винт. И тогда должна в теории получиться синхронность. В общем, посмотрим, что получится. Давайте начнем делать, а там, в общем, будь что будет. Погнали!
Так, стоп. Я забыл приварить уголочки, куда буду цеплять массу. Блин. Блин. Пойду приваривать. Что делать? Ё-моё. Ну вот, друзья, наступил самый приятный момент. Это сборка всего этого конструктора Лего. Эх, руки чешутся, не терпится побыстрее начать. Поехали, поехали. Вот такой вот крутой стол, дорогие друзья, у меня получился. Мои опасения, что будет подклинивать при подъеме, оказались напрасны. В итоге все поднимается, опускается плавно и равномерно, и ничего нигде не клинит. В самом низком положении высота стола 65 сантиметров, в самом высоком 105 сантиметров. И изменяется она кратная 5 сантиметров, так как я просверлил здесь отверстия каждые 5 сантиметров, для того, чтобы фиксировать вот это все вот таким болтом, чтобы нагрузка приходилась на ножки, а не на подъемный механизм. Так как все равно там придется где-то что-то кидать тяжелое, стучать и тому подобное, чтобы это все не страдало, а нагрузка вся падала на ножки. Ну а что касается колесиков, поставил я 2 обычных и 2 колесика с тормозами. Еще к этому столу можно будет сделать много интересных прибамбасов, типа поворотной площадки, держателя для горелки и так далее. Но это уже в следующем видео. Ну, это видео подошло к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь. До новых встреч. Пока-пока.